Стоит в поле теремок, он не низок, не высок. Бежит мимо мышка-нарушка, увидела теремок, остановилась и спрашивает: кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Никто не отзывается. Пошла мышка в теремок и стала там жить. Прискакала к теремку лягушка-квакушка и спрашивает: кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка, а ты кто? А я, лягушка-квакушка, иди ко мне жить. Лягушка прыгнула в теремок, и стали они жить вдвоем. Бежит мимо зайчик-побегайчик, остановился и спрашивает: кто-кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка, я, лягушка-квакушка, а ты кто? А я, зайчик-побегайчик, иди к нам жить. Заяц скок в теремок, стали они жить втроем. Идет мимо лисичка-сестричка, постучала в окошко и спрашивает: а кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка, я, лягушка-квакушка, я, зайчик-побегайчик, а ты кто? А я, лисичка-сестричка, иди к нам жить. Забралась лисичка в теремок, стали они вчетвером жить. Прибежал волчок-серебачок, заглянул в дверь и спрашивает: кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка, я, лягушка-квакушка, я, зайчик-побегайчик, я, лисичка-сестричка, а ты кто? А я, волчок-серый-бачок, иди к нам жить. Волк влез в теремок, стали они впятером жить. Вот они в теремке живут, песни поют. Вдруг идет мимо медведь косолапый. Увидел медведь теремок, услыхал песни, остановился и заревел во всю мочь: кто в теремочке живет? Я, мышка-нарушка, я, лягушка-квакушка, я, зайчик-побегайчик, я, лисичка-сестричка, я, волчок-серый-бачок, а ты кто? А я, медведь косолапый, иди к нам жить. Медведь и полез в теремок, лез, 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 никак не может влезть, и говорит: а я лучше у вас на крыше жить буду. Да ты нас раздавишь. Не, не раздавлю. Ну тогда полезай. Полез медведь на крышу и только уселся. Трах-тарарах! Затрещал теремок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый-бачок, все целы и невредимы. Принялись одним бревна носить, доски пилить, новый теремок строить. Лучше прежде построить.